Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые любители спорта. Вы смотрите еженедельную программу «Про спорт». В Джейрасском районе завершился чемпионат России по альпинизму в техническом классе. В альплагерь Киази приехали 26 команд практически со всей страны. 10 дней восхождений и преодолений себя. Третье место заняла команда Красноярского края. Альпинисты получили дипломы третьей степени и бронзовые медали. Второе заслуженное место заняла сборная из Санкт-Петербурга, а команда, которая собрала альпинистов сразу из Воронежской области и Красноярского края, проявила высший пилотаж, заняв первую позицию. Два представителя клуба «Ади Ахмат» смогли завоевать чемпионские титулы в Новосибирске, где состоялся чемпионат Сибирского федерального округа по греко-римской борьбе среди молодых атлетов до 24 лет. Около 120 борцов из разных регионов СФО соревновались за победу в 10 различных весовых категориях. По результатам состязаний в весе до 60 килограммов триумфатором стал Махти Дзейтов. В категории до 82 килограммов первое место занял Турпал Мазаев. Чемпионат Сибири является отборочным этапом на первенство России, которое пройдет в конце апреля в Назране. В Санкт-Петербурге прошел престижный турнир по грэпплингу Лиги Л1, в котором участие приняли сильнейшие спортсмены. В одной из самых напряженных категорий до 42 килограмм бронзовую медаль завоевал Мурат Коригов, представитель команды К4 Про. Коригов продемонстрировал отличные навыки в партере и умение адаптироваться к стилям различных соперников. Этот результат – важный шаг в его карьере, и впереди его ждут новые возможности для роста и побед. Ингушские боксеры завоевали 5 медалей юношеского первенства СКФО во Владикавказе. В соревнованиях памяти российских военнослужащих, погибших в зоне СВО, принимали участие юноши 13-14 лет. По итогам первенства в копилке боксеров Ингушетии 3 серебряные и 2 бронзовые награды. Серебряные медали выиграли Мансур Горданов, Хамзат Кастоев и Ибрагим Дзаууров. Бронзовых наград удостоились Мухаммед Али Баркинхоев и Ибрагим Гулоев. Первенство СКФО во Владикавказе являлось отборочным на первенство России, которое стартует 19 июня этого года в Сыктывкаре. Зураб Хамхоев стал бронзовым призером всероссийского турнира по грэпплингу. Хамхоев продемонстрировал высококлассную технику и стойкость на пути к медалям. Зураб выступил в 2 дисциплинах ги и ноу-ги. В обеих категориях он завоевал бронзовые медали в весовой категории до 63 килограммов. Эти награды стали результатом упорных схваток с сильнейшими соперниками, где каждый поединок был настоящим испытанием. Какие соревнования пройдут в апреле в Ингушетии, расскажет заместитель министра по физической культуре и спорту региона Тагир Султыгов. Тагир Мухажирович, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Приветствую вас в студии программы «Про спорт». В Ингушетии планируется проведение фестиваля боевых искусств. Расскажите, когда произойдет это событие? С 12 по 16 планируется фестиваль боевых искусств. Это, хочу сразу отметить, он проходит в нашей республике впервые. Там у нас участвует 5 видов спорта, но входит туда около 20 видов, но мы включили наиболее сегодня востребованные в нашей республике, это 5 видов спорта. Это у нас кикбоксинг, самбо, боевой самбо, стилевое карате, шат-самлат, национальный вид спорта. Хотели еще включить туда такие виды спорта, как муай-тай. Там у нас стрельба из лука, очень много видов. Стрельба из лука у нас проходит чемпионат. В это же время будет проходить у нас Кубок России. На нашей территории, в Мужичах, будет проходить Кубок России по стрельбе, по техническому классу. И мы их освободили от этого фестиваля, они уже занимаются своим кубком. Отдельно будет? Отдельно будет. Ну, с 12 по 16 число у нас, как мы уже ранее отметили, проходит впервые в республике фестиваль боевых искусств. Это очень значимое для нас мероприятие, поскольку оно проходит впервые и задействовано очень масштабно и очень много спортсменов. Как наших, так и приезжает. Уже у нас Северный Кавказ, по всей России принимаются заявки. Северный Кавказ
почти полностью 7 регионов уже заявлено. Участников много Участников будет. очень много будет. Мы на сегодняшний день ожидаем больше 400 тысяч. Участников 400 человек. Но пока прием заявок еще идет, время есть. Мы думаем, еще больше уже по всей России идет уже набор заявки. У нас анонсирование такого ролика пока еще не вышло, но уже заявки есть. Планируем уже после того, как мы уже выкинем уже анонс, уже выкинем ролик, этот уже обороты они уже наберут по заявкам, по пригласительным уже отправлены многие места. Ожидается, также у нас ожидается очень высокопоставленных гостей по имени, именно по боевым самбо, именно по боевым единоборствам. Очень много будет гостей. Именитые спортсмены в том числе. Именитые спортсмены, тоже именитый президент Федерации боевых самбо России, боевого искусства России. Ну, пока об этом говорить, я думаю, преждевременно, но работа в этом плане, она и ведется, она идет. Я думаю, все будет хорошо, все будет у нас прекрасно. И еще хочется отметить, проходить фестиваль будет на площадке у нас Дворца спорта имени Берда Евлоева. Он будет, весь дворец спорта, он будет полностью задействован. И мы туда уже планируем и уже ведем переговоры с нашими с ремесленниками о том, чтобы они там во дворе поставили уже свою выставку, организовали. Но подход у нас к фестивалю, он всесторонний и охватывает очень много аспектов нашей жизнедеятельности. Спорт и культура. Спорт, культура, да. На днях должен выйти у нас ролик, конкретно уже по видам спорта, конкретно уже будем говорить детально по этому счету. Ну а спортсмены уже вовсю готовятся, скорее всего. Спортсмены уже готовятся, спортсмены уже ведут свою подготовительную работу, тренерские составы уже готовят своих спортсменов. Работа вовсю идет, она не останавливалась, по крайней мере, но сейчас интенсивнее готовится к фестивалю. Апрель у нас насыщен спортивными событиями. Насколько я знаю, в следующем месяце также пройдет и первенство по греко-римской борьбе среди юношей. Там тоже очень серьезное масштабное мероприятие, первенство России, именитые спортсмены, гости, тоже самое, больше 400 человек тоже будет у нас участвовать в этом мероприятии. Но это у нас уже ежегодный традиционный турнир. Да, можно сказать, уже традиционный, он проходит уже не первый раз в нашей Да. республике. У вас уже есть опыт проведения Конечно, этого? есть. Ну, первенство России идет, потом уже у нас будет еще Кубок России по стрельбе из лука в Мужичах, тоже в апреле. Так что, можно сказать, не апрель, а весь год, 25-й, у спортивного сообщества, он очень насыщен сегодня. Там в сентябре у нас будет проходить первенство по альпинизму. Дальше еще очень много мероприятий запланировано, Парчиевский турнир, там очень много у нас запланировано мероприятий. Иншаллах, все это, я думаю, у нас получится, у нас насыщенный год будет. Касаемо развития спорта, что вы скажете, какие виды спорта сейчас преобладают у нас? Ну, у нас популярности. Традиционно у нас олимпийские виды спорта преобладали всегда, и на сегодняшний день мы акцент делаем именно на олимпийские виды спорта. Но последние годы неолимпийские виды, они очень много нарастили. Нарастили в плане очень серьезных достижений. ММА у нас 3 чемпиона России, мира. У нас по стрельбе из лука чемпион России. 1 и 2 место заняли. По армрестлингу тоже чемпион России. Очень много. 24-й год у нас был очень насыщен на медали. В 24-м году большое количество, можно сказать, 24-й год это у нас самый большой прирост именно медалей. Если сравнивать среди других годов. По медали очень много. Он рекордсмен в 24 году. Очень много медалей у нас. Сейчас у нас подсчитывается, ведется работа с федерациями по официальным, неофициальным, по олимпийским, неолимпийским видам. Мы все уже сейчас собираем. Нам надо еще немножко в этом плане работу провести, и мы уже конкретно подведем итоги,
конкретное количество. Но на сегодняшний день, предварительно могу сказать, самое большое количество медалей за всю историю Ингушетии, 24 год он получил уже. Мы получили. Ну и в следующем месяце на предстоящих соревнованиях копилка пополнится еще больше. Конечно. Давай, Андрей. Должна, ничего. На этом все. Баркалды, Ариасхал. Удачи, успехов вам. Ну а теперь дайджест спортивных новостей мира и России. Московский футбольный клуб ЦСКА со счетом 2-1 обыграл сербский «Партизан» в товарищеском матче. Встреча прошла в Белграде. Петербургский футбольный клуб «Зенит» со счетом 5-0 обыграл белорусский «Батэ» в товарищеском матче. Встреча прошла в Санкт-Петербурге. Московский «Спартак» со счетом 5-1 обыграл столичное «Динамо» в матче регулярного чемпионата «Олимпбет» молодежной хоккейной лиги и стал победителем турнира. Сборная Германии по футболу одержала волевую победу над командой Италии со счетом 2-1 в первом четвертьфинальном матче Лиги наций. Встреча прошла в Милане. Кемеровский «Кузбасс» со счетом 10-2 обыграл архангельский «Водник» в финальном матче чемпионата России по хоккею с мячом. Встреча прошла в Кемерове. Сергей Ардашев занял первое место в масс-старте на 50 километров классическим стилем на чемпионате России по лыжным гонкам. Трехкратный олимпийский чемпион Александр Большунов финишировал пятым. На этом наша программа подошла к концу. Следите за нами в социальных сетях. Если у вас есть вопросы, комментарии или предложения, не стесняйтесь связаться с нами. Мы ждем вашей обратной связи и готовы быть лучше для вас. Будьте в отличной форме и до встречи в следующем выпуске.